Это канал Клёвый Бодя. В этом видео вы увидите, во-первых, мягенькие, удобные подушки, которые делают своими руками. Во-вторых, посылки. Ну, поехали! Сейчас мы будем шить подушечки. Ну, так как я в этом не разбираюсь, мне поможет моя любимая сестра Даша. Даша, научишь нас шить подушечки? Иди в жопу. Ну, у нас сегодня не выспавшая, так что не обращайте внимания. Мы будем шить подушечки в следующем видео. Вот и пришло время к нашей посылке. Всем привет, и с вами Даша. Сегодня мы будем открывать посылочку, как вы поняли. И это написано тебе. То, что там непонятно, кто там, что тебе. Короче, открывать мы будем. Нам понадобится ножницы. И, допустим, уже открывать надо. Ножиком попробуем. Потом ножницы. Ух ты, открывается. Ну и вот. Ну, сейчас откроем. У меня все получается. О, получилось. Так. Эти ножницы. О, открылось. Там туалетная бумага. Бумага. А это что? Посмотрите, это 3 года на фигня это шла. Что за фигня? Что мы с ней делаем? Лучше бы киндер даже прислали. Ну ладно, всем пока. В следующем видео увидимся. Всем пока, с вами был Клёвый Бодя И Дашка. В съемке видео нам помогали сама посылка и то, что в ней находится. И подушки 2. Одна маленькая, а другая большая. Бай-бай, всем пока. Ставьте лайки и подписывайтесь на канал.